Добрый день, всем с праздником. Когда Лена предложила мне сегодня сделать небольшое сообщение о использовании наших продуктов фаровских деткам, я вспомнила, как я появилась в фарове. Был внук, которому исполнился год, и возникли некоторые проблемы. И очень кстати ко мне пришли мои друзья, давнешние знакомые, рассказали. И, конечно, в тот же день я была в Форевере. Вот такой был толчок. С этого, было, с этого все началось. Что мне хочется сказать самое главное? Время ограничено. Не имею право его забирать лишнее. Самое главное, когда я думаю о продуктах Forever. Если кто-то думает, что можно стать здоровым, используя классические принят, общепринятые препараты, которые продаются в аптеке, то с полной ответственностью, имея большой врачебный опыт, я могу сказать, что этот человек заблуждается. Здоровыми от использования медикаментов стать нельзя. Медикаменты очень нужны людям, это огромные, очень многие из них, антибиотики, сульфаниламиды создавались в результате огромных титанических усилий ученых, врачей, часто с риском для жизни создавались, они исполняют свою роль, они нужны, когда какие-то создаются рисковые ситуации, заболевания острые, но здоровыми от использования лекарств стать нельзя. Почему я это говорю? Иногда приходится слышать, вот ребенок часто болеет, что-то не то с ним, дам-ка я ему антибиотики. Ни в коем случае. Антибиотики даются строго по показаниям, так же, как и остальные лекарства. А что же все-таки могут дать нам продукты Forever. Но самое главное, это то, что я хочу подчеркнуть, особенно для новеньких, они полностью натуральные, они полностью природные. Если вы отвечаете на вопросы совсем новых людей, которые, читая на баночке «Салоя Вера», говорят, а вот здесь есть сорбат натрия или еще что-то, всегда помните о том, это просто название химических формул, которые присутствуют везде, в живом организме, в растениях. То есть, если это сорбат натрия или калия на баночке салоя, то это просто вещество, которое получено из живых черных ягод. Чаще всего это шелковица. Я отвечаю на эти вопросы, говорю, вы же не выплевываете сорбат натрия, когда едите шелковицу, вы проглатываете его вместе с ягодой. Все полностью натуральное. В этом огромное преимущество наших препаратов, Потому что если вы возьмете, никто из медиков не сможет мне возразить, вот в плане того, что лекарства не могут сделать человека здоровым, любую аннотацию, любого медикамента, купленного в аптеке, вы прочтете побочные действия, да, и когда нельзя принимать эти препараты, противопоказания. Вот это подтверждение моим словам. Итак, наши продукты, фореверские продукты. В чем их огромный плюс? Они оздоравливают человека. И, конечно, это особенно важно, когда речь идет о маленьких человеках, о наших детках, о наших внуках. Это очень важно, потому что продукты природные, продукты натуральные. И, конечно, на первое место я хочу поставить продукт номер один в Это наши соки алоэ. Натуральные, полностью натуральные. Но, мало того, они совершенно живые. Если привычнее слово «фреш», то можно употреблять слово «фреш», «алоэ», «вера», «барбаденсис», «миля». Соки совершенно замечательные, потому что, по сути дела, это универсальная пища. Клеточка сока алоэ идентична клетке человеческого организма. В ней есть все. Есть белки, есть витамины, есть минералы, микроэлементы, энзимы, лигнины, сапонины. Много-много всего очень-очень полезного. И, конечно же, сок, когда бы вы не начинали общаться с любым человеком, у которого есть вопросы по поводу использования продукции деткам, я всем рекомендую. Начинайте всегда с сока, совсем крошечным, совсем новорожденным со второго дня жизни здесь в этом нашем мире есть смысл назначать чистый сок алоэ вера. Постарше детки уже начинают различать вкус, и они чаще всего нравится или сок Бэби Нектар с добавлением клюв, клюквы, он кисло-сладкий, или сок с персиком. Это уже не имеет значения. И, конечно же, по показаниям мы назначаем и рекомендуем сок с Свобода с контрапротекторами. Ну вот сейчас вы на картинке видите все четыре баночки. Желтая баночка, баночка номер один, вот с новорожденного возраста, по капелькам, с материнским молоком. И сейчас все больше и больше педиатров, к счастью, уже начали понимать преимущества этих продуктов, рекомендуют и с удовольствием мамы используют. Справа сок с персиком, слева вариант нектар, срединки с голубой крышечкой, это сок с кондропротекторами, сок фридом, сок свободы. Это продукт номер один. С этого я э, очень советую всем всегда начинать оздоровление э, детского организма. Дальше, какие продукты еще, э, на мой взгляд, неврологически заслуживают особого внимания. Это, конечно же, что там нам показали? Лайты. Это белок натуральный. Вот был один период, когда какой-то договор не заключили, были перебои с протеинами для новорожденных с питанием детским, и с удовольствием педиатры наши стали рекомендовать лайт. Но мы подключились след. Лайт это универсальный, это полный, полноценный белок. Там нет только двух незаменимых аминокислот. Все остальное есть. Если ребенок не любит мясо, сейчас очень часто приходится сталкиваться с такими детками. Пожалуйста, лайк, одна порционная ложечка, Ну, доза зависит от возраста, она совершенно заменит питание этому ребенку. На картинке вы видите две баночки, ванильный лайк, шоколадный лайк, это тоже можно выбирать. Растворяется в чем хотите, в молоке, в воде, в чае, в соке, как угодно. Это полноценное питание для ребенка, особенно если он уходит в садик, плохо ест, уходит в школу, плохо ест. Утром вы дали мерную ложечку, и он обеспечен питанием белковым на весь день. Дальше Андрюш. Китс. Универсальный витамин, поливитамин, мультивитамин. Э -э, Замечательные в китсе многие вещи. Ну, начнем с цены. Самый дешевый витамин, если вы проведете анализ вот, в аптечности, самый дешевый. Но при этом он самый лучший. Он создан полностью из натуральных, спелых, свежих фруктов и овощей практически все витамины содержат. но в чем его прелесть особая. в этом витамине есть фитонутриенты. Это э, ну, чуть больше 10, 10, 10 лет- 12 лет это открытие 10, последнего десятилетия. это вещество, которое найдено только в спелых фруктах и овощах которая вырабатывается под воздействием ультрафиолетовых лучей. Вот этот фитонутриент ⁇ это особо ценная вещь, которая есть в этом витамине. Помогает перевариванию пищи, помогает усвоению витаминов.